Ми прийняли присягу на вільність українському народові. Ми присягали нашому народові, що будемо його обороняти. Час настав. Я і мій екіпаж готовий захищати Батьківщину. В бойовому ставі сухопутних військ написано. Якщо буде штурм, то оборона. Повірте, морпехи ніколи не здаються. У мене вот до текущого моменту было абсолютно другое. мнение об нашей армии, о наших солдатах. <тур> Это наша земля, и мы отсюда никуда не уйдем. И чай, я пора... Сильная... да. не Переговоры будут, не вопрос. Да. Мы сейчас шелком лбами Два братских народа. Это наши дети стоять. Не буде. буде наказ виконаємо. не буде, слава Богу. Слава Україні! Флагман військово морських сил, Збройних сил України не е, піднімав прапора іншої держави. Ребята, кримські воєнні, ми вами гордімося, родненькі, стойте там. Оружей Ні. Стоп, стоп, стоп! Вы что? Я сейчас действую согласно уставу вооруженных сил Украины, которые действуют на этой территории. Вас интересует вопрос, побьем ли мы рекорд Брестской крепости? Нам потом смотреть своим детям в глаза. Ваш неспокой, это наш неспокой. Ваши бессонные ночи, это наши бессонные ночи. Спасибо вам за то, что вы не сдались и остались верны своей присяге. Благодарим вас за то, что вы не сдаете посты, охраняете нашу родину. Честь имею. Жизнь сегодня не заканчивается. И через год, через два это все пройдет, все, все сложится, и мы сможем строить свое государство. И вам не будет стыдно, это очень важно. Держитесь. Здравствуй, мама. Вот опять пишу письмо. Здравствуй, мама. Все, как мне, все хорошо, все нормально. Светит солнце, а в горах стоит туман. Почему взрыв гранат шагает наш отряд, Там где-то далеко в горах стрельба. Летает вертолет, и мы идем вперед, И не вступим мы с тобой назад.